меня зовут Вика, и сегодня у нас будет очень интересная тема. Не пугайтесь такому названию ролика, это совсем не про что-то жестокое и не про маньяков. Эту тему мне часто приходится обсуждать с людьми, даже порой незнакомыми, которые задают глупые и очень несуразные вопросы. Первый момент – это веганство. Второй момент – это любовь к животным. Вот такими вот стереотипными терминами я буду оперировать, поскольку по-другому это трудно объяснить. Ни для кого, наверное, не секрет, что я веган также. И есть в этом очень много подводных камней. В плане того, что, во-первых, люди еще не готовы к этому, в частности в моем городе и даже, наверное, в моей стране. И также люди не всегда до конца понимают, для чего это делается и как люди к этому приходят. Второй термин – это любовь к животным. Эти слова говорят сами за себя, тут в принципе ничего не надо объяснять, но у людей также возникает ряд вопросов и непониманий, и даже критики насчет этого. Так вот, сейчас я хочу разрушить огромный стереотип, что веганство и любовь к животным напрямую никак не связаны. Дело в том, что часто я вижу статьи и публикации в интернете, в инстаграме, в фейсбуке, красивые картинки, где собачка или кролик или коровка. На этих картинках написано, что веганом становятся из-за того, что жалеют животных и не хотят причинять им вред, чтобы их убивали массово в таких количествах. С одной стороны, это имеет право на жизнь, то есть такая позиция довольно правильная и довольно-таки распространенная. Многие люди приходят к этому вот в сию секунду, без подготовки, без ничего, просто перестают кушать трупы животных и, соответственно, позиционируют это тем, что им жалко их и они не хотят, чтобы их убивали. Какая же суть веганства на самом деле? Дело в том, что есть некоторые ступени. Первая ступень – это всеядный человек, в принципе, распространенная группа довольно-таки, который питается обычно. То есть, как привыкли наши родители, как привыкло наше общество в целом. Вторая степень – это вегетарианец, человек, который употребляет еще молоко или яйца вот в таких вот рамках, но не употребляет мясо, мясных продуктов, рыбы. Веган – это человек, который не употребляет абсолютно никакие животные продукты, соответственно, молоко, яйца и все подобные. От этого он от них отказывается. Человек питается только растительной пищей. Но и тут есть некоторая градация. Что происходит дальше? Может, для кого-то это открытие, но веганство также делится еще дальше на некоторые ступени. Это сыроедение, фрукторианство, интервальное голодание в некоторой степени, праноедение, как это ни странно звучит. К чему я все это рассказываю? Вот исходя из этой цепочки, можно определить первоисточники веганства и к чему и для чего оно нужно. Веганство нужно для здорового мышления в первую очередь. То есть человек, который принял такое решение и даже сделал это постепенно, что, наверное, даже лучше, чем сделать это моментально. Это человек, который пришел к чему-то. То есть что-то изменил в своей голове и, скорее всего, идет на правильном пути к пониманию себя, жизни вокруг и вообще смысла нашей жизни на этой планете. То есть все это о здоровом правильном питании, о хорошем самочувствии и, естественно, о том, чтобы разобраться у себя в голове, что к чему. Потому что многие думают, да вот ты не ешь мясо, ну молодец, вот тебе жалко животных, ты такая мимимишная, в общем, зачем это нужно. Они далеко не представляют вообще, что происходит у таких людей в голове. То есть это люди, они мыслят уже совсем другими категориями, и они на некоторые моменты, на некоторые ситуации в жизни, также ситуации в окружающем мире реагируют совсем по-другому. Самое главное, что их жизнедеятельность и продукты их мышления чаще всего меняют этот мир к лучшему, причем очень-очень должным образом. То есть все дело только приходит к нашим мозгам, к нашему пониманию, к тому, как мы воспринимаем мир, как мы живем. Мы начинаем
мы начинаем мыслить по-другому, мы очищаем свой организм, соответственно, очищаем свое сознание, и после этого мы можем уже двигаться дальше, на путь к чему-то еще большему, еще чему-то новому. В то же время любовь к животным, человек, который помогает животным, даже тот же волонтер или просто содержит у себя животное какое-то, ухаживает за ним, собака, любое, куры, я не знаю, не всегда это человек, который не ест их. То есть, соответственно, есть люди, которые любят кроликов и держат их, убивают и кушают сами. То есть связи прямой, еще раз подчеркиваю, между веганством и любовью к животным нету. Но в то же время веганство только изначально ведет тебя к пониманию любви к животным. По крайней мере, так случилось у меня. Я не перестала кушать мясо. Сначала, это было мясо, потом это было молоко, сыр, яйца, и все так вот постепенно, и дальше уже много чего в моей жизни было, конечно, сейчас не об этом. То есть я начала это делать только из-за того, что первый ролик про веганство, который я увидела, был именно о том, как питание влияет на наши мозги. И вот это меня остановило. И самое главное, после того, как я это попробовала, я почувствовала, что многое поменялось. Но много сейчас об этом не будем, и может кто-то скажет, что человек я довольно несчастливый, и мне, в принципе, да, не везет во многом, но это совсем не про то. Просто каждый человек проходит определенный путь очищения, и у каждого человека есть разные сроки этого пути. Естественно, у каждого человека своя жизненная ситуация, свое окружение. Меня задело больше всего, конечно, то, что часто пишут мне люди в интернете или под публикацией моими комментариями касательно веганства, что издевки, типа я выкладываю фотографию какого-то милого животного, даже просто без подписи там или чего, человек пишет, как бы хорошо было его скушать или скорее шашлык сделать. И опять же таки потом, когда я рассказываю где-то в постах, в сторис, в жизни про свою деятельность, про волонтерство, как я помогаю животным, как я их спасаю и тому подобное, все вот вещи, какими я занимаюсь, человек отвечает, что ты же любишь животных, зачем мне есть мясо, если эти животные созданы для того, чтобы их есть? Это ответ достаточно грубый, поверхностный, необразованного человека, который, опять-таки, вернемся к нашей теме, не понимает, что между веганством и любовью к животным нету никакой связи. Я, конечно, возможно, очень жестко разграничила, но это только для того, чтобы понять вам, может, которые на пути к этому или которые не понимают, что происходит. Только правильное мышление, только твое создание, только твои мысли ведут к тому, что ты начинаешь любить животных. То есть любить в том плане, что ты ценишь их присутствие на нашей планете, ценишь жизнь чужую, не ставишь ее ниже своей. Вот и все. Тут больше ни о чем не идет речь. Это воспитывает твои человеческие ценности, твой характер, твое отношение к миру. Если ты видишь в другой жизни ценность, это нельзя критиковать и это нельзя оспаривать. То есть, в принципе, истинные веганы, в основном люди, которые свою жизнь направляют против жестокости, против несправедливости, против системы той или иной, которая существует в вашей стране, в нашей стране, в разных также слоях общества. Просто на определенном этапе большинству людей, к сожалению, сейчас трудно это слушать и трудно это понимать. И я подчеркиваю, что лучше всего прийти к этому постепенно. И с каждым шагом вы будете открывать новый мир для себя. И этот мир, в котором нету жестокости, в котором вы чувствуете себя спокойно, в котором вам не нужно думать про все эти вещи. Потому что, поверьте мне, я никогда не думаю про
вот эти злостные комментарии и про то, как мне с этим бороться, это абсолютно не моя задача. И вот к названию видео «Психология убийцы». К сожалению, от этого всего исходит то, что в нас воспитывают этих убийц, в нас воспитывают жестокость и нас заставляют, в прямом смысле этого слова, заставляют так жить. Все исходит от того, что, убивая животных массово, вы не придаете этому никакого значения, спорите с людьми, которые пытаются вам объяснить, что убийство это в нашем, по крайней мере, обществе, уже социальном, в котором много чего, новых технологий, много возможностей, это уже неуместно. Не говоря уже о том, что пользы здоровью это никакой не несет. И вот это сидит у людей в голове, вот это, что надо постоянно с кем-то спорить, постоянно что-то доказывать, постоянно быть уверенным, что это правильно. Тут есть и экологическая, конечно, очень существенная часть этого вопроса. У нас сейчас перенаселение животных в том плане, что их штучно выращивают для того, чтобы убить. То есть сколько, вы только задумайтесь, сколько ресурсов тратится. Животное, оно не рождается в виде куска мяса в супермаркете или стейка в ресторане. Это животное, которое рождается от матери своей, оно должно расти, питаться чем-то. Вы только подумайте, сколько усилий вообще и ресурсов планеты идет, и денег на то, чтобы вот это все провернуть и вот этим всем заниматься. И самое главное, сколько действительно экологии от этого убытков. Сколько надо кормов, чтобы прокормить животных, в то время как эти все ресурсы пищевые можно направить на тех, кто нуждается, даже в том числе и людей, которые голодают, а при этом тоннами, мегатоннами пшеницы, зерна, кормов, ну, смотря каких животных выращивают на фермах, вот поставляется это все для того просто, чтобы убить их и потом продать в магазине. Вы просто присмотритесь к тому, насколько массово это, и придите в магазин, просто промониторьте эту ситуацию каждый день. Каждый день привозят килограммами в любой из местных локальных вот ваших магазинов рядом вот эти трупы. Вот с чем надо бороться, а не с теми людьми, которые абсолютно искренне хотят помочь нам и нашим детям, чтобы они дальше смогли выжить как-то и жить достойно, и ценить себя, ценить свое, то, что внутри. Вот поэтому я хотела обратить ваше внимание на данные термины, пояснить, что к чему и что от чего происходит, и как правильно это должно происходить, и почему не надо критиковать людей, вообще никаких. То, что вы видите неправильного во мне, это ваше. То, что вижу неправильное я у вас, это уже мое. Поэтому старайтесь поменьше обращать внимание на других людей, а сфокусируйтесь на себе. Ведь все начнется только с вас, только с каждого из нас. Будьте добрее, будьте рассудительнее. Встретимся в следующих видео. Всем любви, счастья, здоровья. Пока.